На склоне горы молчаливо лежит когда-то дышавшее жизнью село. Лишь ветер-проказник порой пробежит по древним камням переулков его. Взметнет паутину в глазницах домов, то времени раны в стенах бередит, присядет на пыль у пустых очагов, то скрипом дверей о судьбе говорит. Ты помнишь, когда-то, укрыто туманом, в пламени горна под стук молотков ковала здесь слава Зирих-Герана от русских равнин до арабских песков. О юношах стойких ты помнишь преданья, вечность обретших на стенах твоих, и матерей безутешных рыдания, в бой провожавших кровинах своих. Где же, мой друг, твои древние стены? Славе твоей суждено ли утечь? Ужель недостоин мир этот бренный слышать твою кубачинскую речь? Ужель, как цветы на зеленой поляне, тебя украшавшие столько веков, казы не будут сверкать меж домами, радуя взор твоих древних окон? И древние стены в молчании стоят, слушая ветра негромкую речь. Замшелые камни лишь память хранят, не в силах хранимое в слово облечь.